Ленин – ключевой образ эпохи СССР. 4 года творческая группа из историков, кинематографистов, юристов, криминалистов и ученых из других областей изучала документы, связанные с жизнью Владимира Ильича Ульянова-Ленина. Всего было исследовано более 20 тысяч документов. Десятки миллионов страниц из основных российских и зарубежных архивов и библиотек. Фильм, достоверность которого основана на крупнейшем за последнее время исследовании, позволяет с очень высокой точностью дать ответ, каким человеком на самом деле был Владимир Ульянов-Ленин. Многие из представленных документов и фотографий публикуются впервые. 31 августа 1893 года 23-летний выпускник экстерн Петербургского императорского университета Владимир Ильич Ульянов приезжает в Петербург из Самары. Петербург как отдельная местность не существует. Петербург – географический, политический, революционный центр России. За жизнью Петербурга следит вся Россия. Всякий шаг Петербурга является руководящим примером для всей России. Так скажет о Петрограде на заседании Петербургского комитета РСДРПб 30 мая 1917 года вождь большевиков Владимир Ильич Ленин. Молодой ортодоксальный марксист, брат несостоявшегося цареубийцы, энергичный, невероятно трудоспособный, одержимый идеей революционных преобразований в России, Владимир Ильич Ульянов 3 сентября 1893 года зачисляется помощником присяжного поверенного Михаила Филипповича Валькенштейна. Либеральные и социалистические взгляды в конце XIX века в России были неотъемлемой частью мировоззрения отдельных групп русской интеллигенции. Не был исключением из общего строя и Михаил Филиппович Валькенштейн, вынужденный из-за царского антисемитизма скрывать свое настоящее имя – Моисей Фалькович, под которым он в 1893 году женился на некой Кларе Иосифовне Вильна. Присяжный поверенный Валькенштейн с первых дней знакомства с Ульяновым знал о его увлечении марксизмом. Работа у Валькенштейна открывала Владимиру Ильичу возможность стать одним из выдающихся адвокатов России. Владимир Ульянов выбирает другую деятельность – революционную. Служба помощником присяжного поверенного будет для него прикрытием тайной деятельности пропагандиста-агитатора учения Карла Маркса и его соратников. Владимир Ульянов достаточно быстро познакомился с 4 петербургскими группами, изучающими и пропагандирующими учение Маркса. Впоследствии эти группы получили следующие названия: легальные марксисты, возглавляемые сыном иркутского губернатора, потомственным дворянином, студентом Петербургского университета Петром Струве. Группа технологов, руководимая Степаном Радченко, сыном мелкого лесопромышленника, выпускником технологического института. Марксистский кружок Юлия Цедербаума, более известного по псевдониму Мартов. Социал-демократический кружок под началом Константина Тахтарева, сына генерала, профессора артиллерийской академии. Наряду с названными кружками и группами в Петербурге были и отдельные личности из дворян, чиновников, студентов, увлекающиеся марксизмом скорее из любопытства, чем с практическими целями. Портрет среднего петербургского марксиста образца 1893 года выглядел так. Молодой человек или молодая барышня в возрасте 18-25 лет, происходящий из дворян или чиновников, с высшим образованием или студент, из обеспеченной семьи, не имеющие никакого отношения к рабочему классу и крестьянству. Группа Струве, легальные марксисты, занялась учением Маркса больше из научно-исследовательских целей. У технологов Радченко вообще не было единого понимания, зачем они изучают марксизм.
Герман Красин и Глеб Крыжижановский из группы технологов думали, что знание марксизма поможет им стать успешными инженерами и предпринимателями, подобно одному американскому издателю, выпустившему 5000 экземпляров книги Маркса «Капитал», как пособие по успешному ведению бизнеса, о чем он написал в рекламе и предисловии к книге. Для Степана Радченко, семейного человека, марксизм был источником дохода. Он успешно торговал нелегальной литературой. Курсистки Невзорова и Якубова благодаря марксизму познакомились с молодыми людьми, студентами-технологами. Кружок Юлия Мартова по своей сути был единственным из всех, который принял марксизм по его прямому назначению, как революционное учение. Марксистский кружок Тахтарева состоял из молодых людей, о которых в народе говорят «до всего им дело». Несмотря на это, они, в отличие от Владимира Ульянова, выступившего против помощи голодающим во время засухи, занялись организацией помощи крестьянам и рабочим как в голодный год, так и в последующий за ним период эпидемии холеры. Руководители всех марксистских кружков Петербурга были лично знакомы друг с другом и поддерживали товарищеские отношения. Главным звеном, связующим кружки, была нелегальная марксистская литература, поставляемая из Женевы группой освобождения труда, руководимой Плехановым. Книги, издаваемые группой, продавались в России, что приносило существенный доход. – 1893 год для Плеханова был отмечен рядом серьезных убытков – конфискацией полицией и таможней запрещенной в России литературы. Самой большой из потерь был арест контрабандных нелегальных книг Маркса и Энгельса в количестве 3000 экземпляров по цене, сопоставимых с имением Марии Александровны Ульяновой «Алакаевка», приобретенным за 7500 рублей. Еще одной проблемой группы Плеханова было отсутствие контактов с рабочими российских предприятий, которым они и собирались пропагандировать марксизм. Информацию о событиях в России группа большей частью черпала из иностранных и российских газет и журналов. Устроившись с жильем и определившись с местом работы, Владимир Ульянов в октябре 1893 года становится членом кружка технологов Степана Радченко. Поразив товарищей своим знанием марксизма, Владимир занял одно из центральных мест в кружке. Вскоре он поставил перед членами кружка ряд важных задач. Усиление пропаганды марксизма в интеллигентской и рабочей среде, создание кружков с участием рабочих, объединение петербургских кружков с созданием единого центра по их руководству. Идеи старика или лысого, так теперь называли Ульянова из-за рано облысевшей головы, были не новы для марксистского сообщества Петербурга. С такими идеями выступал ряд известных проповедников марксизма, к приезду Ульянова уже отбывающих за свою деятельность ссылку или каторгу. Тем не менее, технологи приняли план Владимира и начали заниматься его выполнением. В качестве финансового обеспечения деятельности кружка предполагалось получение доходов от продажи нелегальной литературы, выпускаемой группой Плеханова, создание и тиражирование собственных произведений марксистского толка. Первой книгой литератора Ульянова, напечатанной на гектографе, примитивном копировальном аппарате, стала работа «Что такое друзья народа и как они воюют против социал-демократии». Несколько позже в Москве были напечатаны второй и третий ее выпуски с пометкой «Издание провинциальной группы социал-демократов». В конце февраля 1894 года на Масленицу
Владимир Ульянов в сопровождении Зинаиды Невзоровой, Аполлинарии Якубовой и Степана Радченко посещает вечеринку, устроенную Петром Струве. На этой вечеринке произошло знакомство Владимира Ульянова с дворянкой, выпускницей высших женских курсов Надеждой Константиновной Крупской. Надежда Крупская некоторое время подрабатывала помощником бухгалтера в книжном магазине Калмыковой, со слов последней, заменившей Струве мать. Была вхожа в семью Калмыковой, поддерживала отношения с кружком Струве скорее как молодая девушка, ищущая интеллектуального времяпровождения, чем сторонница марксизма. Крупская была хорошо знакома с Невзоровой и Якубовой по курсам, знала о совсем не марксистских отношениях между Владимиром Ульяновым и Аполлинарией Якубовой. Крупская и Якубова сильно отличались друг от друга, как внешне, так и характерами. Крупская в те годы больше была похожа на выпускницу-гимназистку, чем на взрослую 25-летнюю женщину. Якубова же, высокая, широкоплечая, с крепко сложенной фигурой, внешне соответствовала своему возрасту – 24 года. Крупская не отличалась общительностью, говорила мало, короткими предложениями. Зато могла долго и результативно работать с книгами, редактировать рукописи и вести секретарскую работу. У Якубовой были другие способности. Она была энергичной, общительной женщиной, спорщицей. Вокруг нее всегда начиналось оживление. Мужчинам нравилось ее общество. Как и у всех марксистов, у Крупской и Якубовой были свои клички. Ленин в разговоре и переписке называл Крупскую рыбой или миногой. Именно он дал ей эти псевдонимы, позже подхваченные кружковцами. Якубову же называли по имени или Аполя, Куба, Поля. Владимир Ульянов некоторое время встречался с обеими женщинами. Крупская редактировала статьи Ульянова, вела переписку с иногородними марксистами и, как утверждал ее современник, бойко торговала нелегальной литературой. С Якубовой Владимир проводил практически все свободное время. Он был частым гостем в ее съемной комнате. Крупскую, Якубову, Невзорову и других слушательниц и выпускниц высших женских курсов объединяла профессиональная деятельность. Они были учительницами в вечерне-воскресной смоленской школе за Невской заставой. К 1895 году в Петербурге работало 35 вечерних школ Русского технического общества, охватывающих 3800 рабочих. Идея использовать занятия в школах для пропаганды марксизма не имеет определенного автора. Вернее всего, рабочим просто нравилось вместо планового урока поговорить о своих производственных и житейских делах. «Мы старались, — вспоминала Крупская, — не упоминая имени Маркса, разъяснять ученикам марксизм. Вся жизненная обстановка подводила их к восприятию марксизма». Действительно, труд рабочих и работниц на заводах и фабриках был очень тяжел. 12-часовой рабочий день, а на некоторых предприятиях даже 13-14-часовой, изнуряющие условия труда, плохие жилищно-бытовые условия доводили рабочих до отчаяния. В дни зарплаты рабочие, как правило, до беспамятства напивались алкоголем, устраивали драки и семейные драмы. Практически все рабочие в первом поколении, реже во втором, были из крестьян. Неграмотные или малограмотные крестьяне, привыкшие к общинному труду в деревне, плохо приспосабливались к городской жизни. Положение рабочих утяжелялось системой штрафов и наказаний, принятых на предприятиях, неспособностью рабочими оспорить решение работодателя о вычетах за тот или иной ущерб, нанесенный предприятию. Ужасное положение рабочих обсуждалось в министерствах империи.
Многочисленные чиновники разрабатывали положения, инструкции, которые оставались невостребованными, так как практически все царские министры были коррумпированы крупными промышленниками и фабрикантами. В ответ на произвол промышленников рабочие отвечали по-крестьянски, громили заводские конторы, избивали ненавистных мастеров, ломали технологическое оборудование. Скопление в городах большой массы рабочих, испытывающих одни и те же проблемы, неизбежно должно было привести к их фактическому объединению в одну и очень грозную силу. Процесс индустриализации России, начавшийся в 1885 году, по отношению к рабочим имел отвратительное лицо. Борьба рабочих за достойные условия жизни, как правило, заканчивалась для них ссылкой, тюрьмой или каторгой. Несмотря на это, в рабочей среде были крепки православная вера и убежденность в справедливости царя. Маркс говорил, из всех классов, которые противостоят теперь буржуазии, только пролетариат представляет собой революционный класс. Все прочие классы приходят в упадок, уничтожаются с развитием крупной промышленности. Пролетариат же есть ее собственный продукт. Петербургские марксисты, следуя цитате Маркса «только пролетариат представляет собой революционный класс», занялись сбором и анализом информации о положении рабочих на столичных предприятиях. Владимир Ульянов часами расспрашивал Крупскую, Якубову и других учительниц, о чем думают рабочие. С целью улучшения качества пропаганды Ульянов и его товарищи, следуя опыту Маркса, составили вопросник из 57 пунктов. У Маркса их было 100. Растиражировав вопросник типографским способом, молодые марксисты распространили его практически на всех петербургских заводах. Результат не заставил себя ждать. Рабочие заинтересовались деятельностью интеллигентов, а ряд листовок, прокламаций и брошюр, изобличающих жестокость российского капитала, вызвал небывалый спрос на нелегальную марксистскую литературу. Жандармский чин, изучив изъятую у рабочих марксистскую литературу, писал: ставя своей конечной целью государственный переворот посредством организованной силы рабочих, социал-демократы в брошюрах и воззваниях неизменно указывали рабочим на правительство как на главного врага. В отношении литературного творчества Владимира Ульянова цензор Матвеев написал в цензурный комитет: Государство выставлено пособником и союзником капитализма, угнетающего и эксплуатирующего народный труд. Причем осмеяны как явная нелепость невинные пожелания тех, кто ожидает разрешения вопроса о народных нуждах и удовлетворения социальных потребностей от государственной власти. Цензор отметил далее и другую особенность трудов Маркса и его последователя Ульянова. Он тенденциозно применяет его, марксизм, к нашей общественной жизни, отрицая в принципе всякие мероприятия с целью улучшения экономического положения народа, исходящие от государства. Наладить регулярную поставку нелегальной литературы, изменить ее ассортимент и создать печатный орган, способный эффективно освещать с марксистских позиций российскую жизнь. С такими идеями в мае 1895 года Владимир Ульянов приезжает в Женеву к членам группы освобождения труда Плеханова. Первая встреча Ленина и Плеханова состоялась в квартире Плеханова, расположенной на улице Кондоль. За кружкой пива в кафе «Ландольд» в компании известных европейских марксистов Лафарга, Геда, Лонге Ульянов и Плеханов рассуждали о причинах крушения якобинской диктатуры. На реплику Плеханова о том, что диктатура рухнула из-за того, что гильотина слишком часто секла головы, Ульянов вскинул брови и совершенно серьезно возразил: «Якобинская республика пала потому, что гильотина слишком редко секла головы. Революция должна уметь защищаться». Маститые социал-демократы только улыбнулись, отнеся это высказывание к юношескому максимализму Ульянова.
В отношении контрабандной поставки литературы Ульянов и Плеханов были единодушны, не жалея сил производить ее в Женеве и распространять в России. 7 сентября 1895 года с грузом запрещенной литературы, спрятанной в чемодане с двойным дном, он вернулся в Россию. Деятельность кружка технологов или центрального кружка была основана на принципах демократии, свойственного сообществам молодых интеллигентов. Марксизм для них был интеллектуальным увлечением. Основу же для общения, занимающего большую часть совместного времяпровождения, составляли личные дружеские отношения. Создание внутри такой группы тройки в составе Ульянов, Кржижановский, Старков, претендующий на руководство ее членами, вызвало негодование и осуждение со стороны кружковцев. Владимир в свою защиту выступил с горячей речью, в которой он назвал обычные человеческие отношения первобытным демократизмом. Долго и аргументированно говорил о необходимости создания организации, о том, что распределение обязанностей наделяет каждого кружковца одной из функций, которые они и так выполняют: доставка, хранение и продажа запрещенной литературы, ведение учета, пропаганды и агитации, съем конспиративных квартир для встреч. Против Ульянова выступили все члены сообщества. Зинаида Невзорова писала по этому поводу. Трудно было на первых шагах партийных организаций преодолеть непривычку работать в организации под определенным руководством. Технологи обвинили Владимира Ильича в бонапартизме, диктатуре, узурпаторстве и антидемократизме. Идея Ульянова о необходимости узкой специализации кружков и лиц на отдельных участках пропаганды и сбыта марксистской литературы была ничем иным, как идеей сетевой продажи книг и периодических изданий с использованием сектантских приемов вовлечения в эту сеть новых членов. В конце сентября 1895 года в квартире Глеба Кржижановского состоялось совещание группы технологов с группой Мартова. Главной темой совещания было объединение марксистских кружков в единую социал-демократическую организацию. Ульянов, Кржижановский и Старков, самозванно назначив себя руководящей тройкой во главе с Ульяновым, не имея никаких полномочий от остальных членов группы, все-таки занялись слиянием с группой Мартова и оформлением Петербургской общегородской социал-демократической организации. Этот прием самоназначения Ленин, ссылаясь на условия конспирации, будет использовать на протяжении длительного времени, вплоть до своей смерти. Одной из любимых фраз Ленина станет «дело, которое нам поручил пролетариат», несмотря на то, что она никогда не имела фактической основы. Делегирование полномочий от рабочих Ленин подменял делегированием от своих единомышленников, которые, как и он, сами себя назначили на роли руководителей. Предложенная Ульяновым структура городской социал-демократической организации состояла из рабочих кружков, районных групп, управляющих кружками, центральной группы, руководящей районными группами, и руководства центральной группой, возглавляемой лидером всей организации Ульяновым. Как незаконная тайная организация социал-демократии, она была обречена на провал с последующим арестом ее активных участников. Из документов Департамента полиции видна полная информированность этого ведомства о кружке. Центральный кружок разделяется на два отдела.
Первый – Центральный комитет, имеющий обязанность следить за рабочими кружками, вырабатывать и посылать в последние агитаторов-руководителей и издавать произведения подпольной литературы. В состав комитета входят от интеллигенции Ульянов, Старков и Крыжижановский, а от рабочих – Яковлев и Шелгунов. Комитет имеет свою агитационную кассу, составленную из пожертвований, сборов с вечеринок, лотерей и продажи нелегальной литературы и так далее. Второй. Литературная группа состоит из тех же Ульянова, Старкова и Крыжижановского. Главным же препятствием для создания городской социал-демократической организации были личные качества кружковцев. Ярко выраженный индивидуализм молодых марксистов не позволял Владимиру Ульянову перевести кружок в подчиненную дисциплине и ответственности организацию. Ленин писал: «Без усиления и развития революционной дисциплины, организации, конспирации невозможна борьба с правительством». Владимир Ульянов понимал, что индивидуализм привел его товарищей, дворян-интеллигентов, к изучению марксизма. Но именно этот индивидуализм стал главным препятствием на пути создания столичной социал-демократической организации. Гибкость, поиск компромиссов, невероятная трудоспособность позволили Ульянову, пусть не полноценно, но все-таки руководить Центральным кружком к декабрю 1895 года, задействовав при этом в пропаганде и агитации марксизма около 200 человек. Для Владимира религиозность Мартова не стала препятствием объединения с его кружком. Мартов и члены его кружка были иудеями. Вопрос, может ли иудей быть марксистом, для Ленина имел один ответ. Да, может. Фактор первичности, либо обретение веры в Бога, либо следование учению Маркса, имел значение для совместимости или несовместимости религии и марксизма. Учитель Ленина Георгий Плеханов считал себя верующим, православным, как, впрочем, и большинство марксистов неленинского толка. В ночь с 8 на 9 декабря 1895 года Владимир Ильич Ульянов и его товарищи по подпольной деятельности Крыжижановский, Старков, Ванеев, Запорожец и другие, всего 16 человек, были арестованы полицией за антигосударственную деятельность. Владимир Ульянов был водворен в одиночную камеру номер 193 Дома предварительного заключения ДПЗ, в которой провел 14 месяцев. Спустя месяц после заключения он получил разрешение прокурора на регулярные передачи ему книг, продуктов питания, в том числе и минеральной воды от своих родственников. Как в детстве и юности, Владимир стал жить по расписанию. Утром зарядка, завтрак из таверны или из продуктов от родных, затем чтение, работа над новой книгой, обед, сон, прогулка, чтение, ужин, снова работа над книгой, ночной сон. Владимир поправился и выглядел абсолютно здоровым. В числе книг, а их в камере Ульянова насчитывалось около 200, были и запрещенные. Все 3 тома «Капитала Маркса» и работы известных немецких социал-демократов. После ареста Владимира с целью дезориентации следствия по предложению Мартова 15 декабря была выпущена листовка за подписью «Союз борьбы за освобождение рабочего класса». Название несуществующей организации придумал сам Мартов. Кружковцы пытались показать полиции, что арестованные марксисты не причастны к организации забастовок и стачек, спровоцированных ранее выпущенными листовками. Эта хитрость не удалась. Полицейские хорошо изучили литературный стиль Ульянова. У них появилась возможность сравнить его оригинальные тексты, написанные в заключении, с текстами листовок и брошюр, имевших хождение в рабочей среде, из чего они легко установили авторство Владимира в призывах к революционной деятельности. В
конце 1895-го, начале 1896 года Владимир Ульянов пишет проект и объяснение программы социал-демократической партии. Русская социал-демократическая партия требует прежде всего: первое. Создание Земского собора из представителей всех граждан для выработки Конституции. Второе. Всеобщего и прямого избирательного права для всех русских граждан, достигших 21 года, без различия вероисповедания и национальности. Третье. Свободы собраний, союзов и стачек. Четвертое. Свободы печати. Пятое. Уничтожение сословий. Шестое. Свободы вероисповедания. Седьмое. Право преследовать всякого чиновника перед судом. Восьмое. Отмены паспортов, полной свободы передвижений и переселений. Девятое. Свободы промыслов и занятий. Изысканный относительно других ленинских работ слог этого документа, революционный пафос и уверенность его автора в себе представляют Владимира Ильича как бесстрашного борца за социальную справедливость и демократию, кем он никогда не являлся. Придя к власти в октябре 1917 года, Ленин под лозунгом защиты революции лишит россиян всех прав и свобод. Допрашивали в ДПЗ Ульянова офицеры отдельного корпуса жандармов, обязательно в присутствии товарища прокурора Санкт-Петербургского окружного суда. Из сохранившихся 4 протоколов допросов понятна тактика Владимира Ильича в процессе следствия. Он уклонялся от дачи показаний, ссылаясь на память. Откуда листовки, не помню. Плеханова не знаю. В Женеве не был. Переписку с Якубовой, Крупской и другими кружковцами он вел через книги, поступающие от родственников. Писал между строк молоком. Этот прием тайнописи был известен в России еще со времен Ивана Грозного. Сохранившиеся книги из петербургского ДПЗ свидетельствуют о том, что вся незаконная переписка арестованных находилась под строгим контролем жандармов. Они знали, о чем писал Ульянов своим единомышленникам. Возможно, этим и объясняется арест в январе 1896 года Мартова, Бабушкина и других членов кружка. Вся история пребывания Владимира Ульянова в Петербургском доме предварительного заключения выглядит необычно. Обвиняемый в антигосударственной деятельности, контрабанде и распространении запрещенной законом литературы, в тюрьме с разрешения прокурора получает запрещенную литературу, создает антиправительственную литературу и распространяет ее. Руководит деятельностью подпольной организации и имеет сношения со злейшими врагами самодержавия, европейскими социал-демократами. Объяснение благосклонности прокурора может быть только одно – его неформальные отношения с адвокатом Валькенштейном. Кржижановский описывал свое пребывание в ДПЗ как крайне мучительное. Он содержался в общей камере, не получал никакой литературы от родственников, был ограничен в свиданиях и нормальном питании. Еще хуже пришлось запорожцу Иванееву. После месяца пребывания в ДПЗ первый сошел с ума, а второй заболел чехоткой. Все арестованные по делу Ульянова находились в исключительно тяжелых условиях содержания. Суда над Ульяновым и его товарищами не было. По распоряжению административных властей с высочайшего повеления царя Владимир Ильич Ульянов был подвергнут лишь предупредительной мере наказания – высылке в Восточную Сибирь сроком на 3 года. – 14 февраля 1897 года у ворот дома предварительного заключения его встретила Аполлинария Якубова. Из ее рассказа состояние своей организации Владимир Ульянов оценил как неудовлетворительное. Он не поддержал Якубову, закрутившую роман с Тахтаревым в организации рабочих касс.
довел Аполлинарию до обморока. В своем развязно-ироничном стиле обвинил ее и Тахтарева в экономизме, отклонении от марксизма и прочих идеологических грехах. Мне было жаль Якубову. Я знала, как беззаветно предана она революции. С какой трогательной заботой относилась она к брату за время заключения. И мне казалось, что брат преувеличивает опасность уклона молодых. Так напишет Анна Ульянова о встрече Владимира с Аполлинарией. Вечером этого же дня Ульянов встретился со своими товарищами по организации. Марксисты обсудили дела Союза борьбы за освобождение рабочего класса, так теперь назывался их кружок, и наметили планы на время ссылки. 22 января 1897 года в Петербурге закончился высочайше разрешенный съезд по обсуждению мероприятий против сифилиса в России. Одним из 500 делегатов съезда был заведующий сифилидологическим отделением Красноярской губернской больницы Владимир Михайлович Крутовский. В студенческие годы Крутовский стал народовольцем. С 1880 года он состоял под негласным надзором полиции. Был знаком с Александрой Михайловной Калмыковой, по просьбе которой пообещал помочь ссыльному Владимиру Ульянову. От Самары до Красноярска Крутовский и Ульянов ехали в одном купе поезда. Опытный врач Крутовский рассказал Владимиру Ильичу историю Иофа, сына красноярского доктора, помещенного полицией с разрешения отца в психиатрическую клинику за одержимость в пропаганде социализма и антиправительственных идей. Он сравнил Иофа с главным героем палаты номер 6 Чехова, как бы подтверждая мысль, что одержимость одной идеей – это душевная болезнь. 4 марта 1897 года Владимир Ульянов прибывает в Красноярск. Благодаря связям Крутовского, состоявшего к тому же членом врачебного отделения, которое освидетельствовало ссыльных, местом ссылки Ульянова назначили село Шушенское Минусинского уезда, расположенное гораздо южнее, чем остальные места ссылки. 4 апреля Владимир Ульянов встречает на вокзале в Красноярске прибывших с партией ссыльных Ванеева, Мартова, Кржижановского, Старкова, до этапа к месту ссылки остающихся в Красноярской пересыльной тюрьме. Наконец, 23 апреля несчастные товарищи Ульянова выходят из тюрьмы, чтобы под конвоем отправиться к месту ссылки. В эти весенние дни между Ульяновым и Мартовым состоялся договор о том, что, отбыв ссылку, они эмигрируют за границу, где присоединятся к группе освобождения труда Георгия Плеханова. По замыслу Владимира Ильича, он и Мартов должны занять лидирующее место в организации Плеханова путем перехвата инициативы в пропагандистской и организационной деятельности у старых членов группы – Засулич, Аксельрода, Дейча, Игнатова, а самого Георгия Валентиновича сделать своего рода безвластным патриархом русских социал-демократов. Воодушевленные такими планами заговорщики разъехались по местам отбывания ссылки. Жизнь в Шушенском, по воспоминаниям Владимира Ильича, была больше похожа на жизнь помещика. Охота, рыбалка, собирательство грибов и ягод, никакого принудительного труда. Пособие от властей – 8 рублей в месяц, что в 2 раза больше, чем доход бедного крестьянина. И прислуга из крестьян. Романовские дачи – так ссыльные называли свои села. Со дня ареста Ульянова зарубежная пресса, особенно социалистическая, публиковала статьи о тяжелой участи молодых русских интеллигентов, осмелившихся бросить вызов самодержавию. Плеханов и члены его группы раздули настоящую сенсацию вокруг ареста Ульянова, Мартова и их друзей. Политический вес Георгия Плеханова во всем мире стремительно рос, параллельно росту сбора денежных средств на нужды борьбы с российскими властями. Известно, что за период с 1896 по 1898 год группа Плеханова получила в виде пожертвований более 50 тысяч рублей.
Американское общество сочувствующих русским социал-демократам обязалось ежегодно выплачивать $1000 группе освобождения труда. Английские профсоюзы передали Плеханову более 800 фунтов. Европейские социалисты направили часть своих средств от сборов на конференциях и лекциях на развитие социалистического движения в России. Не остались в стороне и состоятельные россияне. Посещая лекции Плеханова, они приобретали книги русских революционеров, жертвовали деньги на пропаганду марксизма в России. В обстановке внимания со стороны европейцев Владимиру Ильичу было крайне необходимо постоянно создавать литературные работы с критикой российского правительства для поддержания интереса к собственной персоне. Ульянов продолжает писать работу «Развитие капитализма в России». В переписке с Мартовым он обсуждает планы создания общерусской политической газеты под его и Мартовой редакцией. В августе 1897 года Анна сообщает брату о словах Плеханова. «Никто в России не пишет для рабочих так хорошо, как он, Ульянов». В конце 1897 года Владимир Ульянов написал письмо Надежде Крупской, в то время уже освобожденной из-под ареста и ожидающей отъезда в ссылку за противоправительственную деятельность. В нем он сделал Крупской предложение стать его женой. Крупская ответила просто и лаконично. Ну что ж, женой так женой. 7 мая вечером Надежда Крупская, как административная ссыльная по делу Союза борьбы за освобождение рабочего класса, и ее мать Елизавета Васильевна приехали в Шушенское. Важным для Владимира стало сообщение Крупской о прошедшем с 1 по 3 марта в Минске Первом съезде Российской социал-демократической рабочей партии. На съезде присутствовало всего 9 делегатов, представляющих 6 марксистских организаций России. Основной целью съезда было создание нелегальной социал-демократической партии России. Участники съезда долго не могли прийти к решению, как назвать партию. Первым рассматривалось название «Русская социал-демократическая партия». Однако среди делегатов не оказалось ни одного русского по национальности, в связи с чем партию назвали «Российская социал-демократическая партия». Слово «рабочая» было включено уже после съезда, при составлении Петром Струве манифеста партии и с согласия 2 членов ЦК из числа делегатов. В рабочей среде появление РСДРП вызвало недоумение, вскоре перешедшее в негодование, так как рабочие не делегировали участникам съезда полномочий на создание рабочей партии. Иван Васильевич Бабушкин, ставший для Ленина образцом сознательного рабочего, писал: «Все это довольно неприятно подействовало на меня. Мне было ясно, что тут была допущена ошибка со стороны интеллигенции, которая, послав представителя от города, поступила неправильно и даже преступно против рабочих, так как она рабочим даже не заикнулась о представительстве на съезде». С другим настроением встретил это известие Владимир Ильич. Он радовался, как ребенок. «Я теперь российский социал-демократ», — с гордостью говорил Ульянов своим знакомым. Ночь напролет проговорили Надежда и Владимир о событиях последних лет, о товарищах, арестованных жандармами, и о планах на будущее. «Я нашел, что Надежда Константиновна выглядит неудовлетворительно. Придется ей здесь получше заняться своим здоровьем». Про меня же Елизавета Васильевна сказала: «Эк, вас разнесло. Отзыв, как видишь, такой, что лучше и не надо». Так писал Владимир Ильич своей матери о приезде Крупских. За время пребывания в Петербургском доме предварительного заключения Крупская перенесла тяжелую форму дизентерии. Последующее за ней гинекологическое заболевание окончательно подорвало здоровье революционерки. К приезду в Шушенское Крупская весила 40 килограммов,
при росте 154 сантиметра. 10 июля 1897 года в первой половине дня в церкви святых Петра и Павла иерей Иоанн Ористов повенчал дворянина Владимира Ульянова с дворянкой Надеждой Крупской. На венчании присутствовали все свободные от сельских работ жители Шушенского во главе с исправником фельдфебелем Заусайловым. В Шушенском прошли лучшие годы моей жизни. Так много лет спустя скажет Надежда Крупская. Не успел завянуть свадебный букет, как 14 июля Ульянов получил письмо от Аполлинарии Якубовой, прибывшей в Красноярск для дальнейшего следования к месту ссылки. Владимир Ильич срочно засобирался в Красноярск. Проветриться после полуторагодовалого пребывания в Шушу. Так в шутку он называл Шушенское. В Красноярск он прибыл только 11 сентября, так как долго получал проходное свидетельство от властей. Якубова к этому времени уже отбыла в село Казачинское. За время пребывания в Шушенском Владимир Ульянов написал, опубликовал более 28 печатных работ. Закончил и издал свою книгу «Развитие капитализма в России». Разработал план создания марксистской революционной партии, в основе которой лежала идея издания за границей общерусской нелегальной марксистской газеты. В ноябре 1897 года Дмитрий Ильич Ульянов, младший брат Владимира Ильича, был арестован и заключен в Таганскую тюрьму по делу Московского рабочего союза. 22 апреля 1898 года Мария Александровна Ульянова, мать Владимира и Дмитрия, обращается к директору полицейского департамента России с письмом. Между тем, заключение грозит совершенно расстроить его здоровье и внушает мне самые серьезные, самые страшные опасения. Тем более, что в семье моей было несколько случаев душевной болезни. Родной брат мой в припадке этой болезни кончил жизнь самоубийством. Строки этого письма относятся ко всем без исключения детям Марии Александровны Ульяновой. 29 января 1900 года заканчивается срок ссылки Владимира Ильича Ульянова. В этот же день, рано утром, он вместе с Крупской и ее матерью покидает Шушенское. 6 февраля супруги Ульяновы прибывают в Уфу, где Надежде Ульяновой предстоит провести еще год ссылки. 9 февраля, оставив больную супругу на попечение ее матери, Владимир Ильич отправляется в Подольск, к своему брату Дмитрию, к этому времени успевшему побывать в тюрьме и находящемуся под надзором полиции. Ульянов остается верен договору с Мартовым о вхождении в группу Плеханова. От продажи фундаментальных марксистских трудов к продаже периодической печати. Так теперь видит Ульянов развитие рынка нелегальной литературы. Всех, кто находился рядом с Владимиром Ульяновым в этот период его революционной деятельности, ждала печальная участь. Студент-запорожец сошел с ума и скончался в психиатрической больнице в 1905 году. Студент Ванеев заболел в ДПЗ чехоткой, от которой умер в ссылке. Крупская, Якубова, Невзорова и многие другие революционерки стали неспособными к деторождению. Позже последствия трудов Ульянова ощутят на себе и другие его добровольные помощники. Присяжный поверенный Волькенштейн эмигрирует из России в 1922 году, а в 1934 покончит жизнь самоубийством. Доктор Крутовский скончается в 1938 году в тюремной больнице ГПУ. Иерей Иоанн Ористов скончается в лагере ГПУ. Жандармские офицеры и прокуроры, проводившие следствие по делу Ульянова, будут убиты большевиками в 1918 году.